Всем приветики, мои любимые гусята, вы на моем канале, и меня просили сделать оценку семей. Поэтому, пожалуйста, делайте посты, отмечайте меня, постараюсь всех заметить. Вот. Но я больше не хочу вас задерживать, всем приятного просмотра. Так, вроде бы я все взяла. Ага, так, все взяла. Девочки, идите сюда, нам уже пора выходить. Я первая, нет, я первая, нет, я первая приду, нет, я. Так, давайте поскорее одевайтесь, обувайтесь, и нам уже пора выезжать. Хорошо, а зачем мы так тепло одеваемся? Ага, затем. Смотрите, на улице достаточно прохладно, даже если солнце, но вон, видите, тучки надвигаются. Понятно. Вот, все, мы готовы. Ага, так, возьмите мою сумку только. Ага. А зачем мы вообще туда идем? Смотрите, вам нужна справка в садик. А зачем она? Что вас приняли в садик. Понятно, все теперь. Зря зонтик не взяла. Вон ливень начался. Да, холодно очень. Все, мы наконец-то пришли, девочки. Давайте, надо с вами сейчас пройти кое-куда. А куда? Сначала нам к педиатру надо. А кто это такой? Она вас посмотрит. Понятно. Ой, здравствуйте. Да, здравствуйте. Вы к кому? Мы на медосмотр. Понятно, хорошо тогда. Угу, да. Фамилия Кайтли. Ага, так, все, проходите тогда. Здравствуйте, назовите вашу фамилию. Да, фамилия Кайтли. Ага, так, Лиедина. Угу. Так, все, хорошо, я готова принять. Ага, так, вот медкарты. Ага, так, все, давайте, кто у нас тут первый? Дина, ага, пойдем за мной тогда. Ага. Так, Дина, открывай ротик, я тебе горлышко посмотрю. Ага, так, все, хорошо, все. Пойдем за мной, сейчас тебе рост померяем и послушаю тебя. Ага, так, все, давай иди сюда. Ага, так. Давай глубоко дыши. Угу. Так, сердцебиение, все в порядке. Давай, спинка, поворачивайся. Ага. Так, давай. Так, дыши глубже. Ага, вдох, выдох, все прекрасно у тебя. Пойдем за мной, я тебе тогда рост сейчас еще померяю и вес. Все, пойдем за мной пока. Так, давай я тебя померяю. Ага. Так, угу. Рост 83 и вес у нас 10,5. Так, все прекрасно, рост и вес подходит тебе. Можешь идти к маме. И позови тогда Лию. Угу. Открой ротик. Ага, так, все прекрасно у тебя. Так, Лия, давай, дыши глубоко. Угу. Так, у тебя все нормально. Давай, спинка, поворачивайся. Глубоко дыши. Так, вдох, выдох, вдох, выдох. Так, у тебя тоже все прекрасно. Так, давай я тебе померю. Угу, 84. Да, и вес у тебя 10,7. Все, прекрасно у тебя тогда. Иди к маме можете. Ага, хорошо. Так, все, вот вам. Угу. А дальше нам куда идти? К неврологу. Вот вам назначение к нему. Ага, да, спасибо. Так, вот, поднимитесь, пожалуйста, на 3-й этаж. Ага, хорошо. Здравствуйте, да, вы зачем? Вы кто вообще? Кайтли. Угу, так, Кайтли, да, вижу. Вам нужно взять направление в садик. Ага, да. Так, пойдемте тогда, девочки, за мной. Ага, хорошо, хорошо. Так, давай-ка встань сюда. Ага, так, стоп, у тебя все нормально. Угу. Осанка тоже нормально. Так, все, давай тогда, Дина, иди сюда, вставай. Ага, стопы все нормально, осанка вроде тоже. Так, все, тогда садитесь на стульчики тогда пока что. Так, Лия, давай. Угу. Хорошая реакция, все хорошо. Так, давай теперь тебя, Дина. Так. Ого, какая реакция прям сильная. Теперь смотрите, я повожу молоточком вправо-влево, и ваша задача будет следить за ним, хорошо? Ага. Так, давайте. Вправо-влево. Так, вот так вот давайте. Вправо-влево. Угу. А теперь Дина давай. Вправо-влево.
слева. Ага, так, ну все прекрасно. У вас все хорошо с этим. Можете идти к маме? Ага, ура. Так, ну у девочек все прекрасно. А куда нам дальше идти надо? Да, к стоматологу. Да, к стоматологу. Ну, это все, в принципе? Да, вам осталось еще несколько врачей. Ага, так, ну хорошо, все тогда, девочки, пойдемте. Здравствуйте, ага. Что-то она какая-то, мне страшно, у нее маска какая-то страшная. Ага, а если она нам сейчас все зубы вырвет? Ага, я не хочу без зубов своих оставаться. Так, девочки, пойдемте за мной. Нет, я не пойду. Нет, я не пойду, я тоже не пойду. Я не пойду ни за что, ни за что, ни за что, никогда, никогда. Ты первая иди. Не ты иди, не ты иди. Ты первая, не ты. Девочки, кто пойдет первым? Ну, либо же, если вы, в принципе, пойдете, то я куплю вам по тортику. Тортик? Я первая. Нет, я первая. Я первая. Нет, я первая. Да нет, я первая пойду. Нет, я. Ты хотела последней. Нет, я. Ты хотела. Я хочу первой быть. Нет, я хочу. Девочки, давайте кто-нибудь определитесь уже. Я первая, все. Эй! Все, тортик все равно получите, если пойдете. Все равно. Это было не страшно, ага. Так, ну вы, если на медосмотр в садик, ага, мы на медосмотр. Угу, так. Ну, вам остался лор-якулист. Угу. Так, ну давайте мы тогда к лору сначала. Девочки, пойдемте за мной. Кабинет напротив, если что. Ага, спасибо. Девочки, за мной. Ура! Ребят, извините большое, извините огромное. Короче, лора не будет. Из-за того, что... Потому что у меня не снилось это. Все, пипец. У меня ничего не снилось, поэтому, короче, без лоры перейдем сразу к следующим врачам. Все. Здравствуйте. Угу, фамилия Кейтли. Так, ну да, есть запись, ага. Так, ну давайте, у вас 2 девочки. Угу. Так, ну давайте, пройдемте за мной тогда. Так, Дина, смотри, я сейчас буду показывать фигуры, а ты их называй. Ага, хорошо. Так, это какая? Круг. А это что? Это ракушка. Угу, так, а это квадрат. Так, ну хорошо, так я сейчас тебе еще одну штучку. Смотри, держи, один глазик закрываем. Теперь я тебе сейчас еще раз. Это какая? Ромб. Ага, а это какое число? 2. А это что тогда? Коралла. Угу, молодец, у тебя все прекрасно. Теперь этот глазик квадрат, круг, треугольник. Угу, так, ну все, прекрасно. Тогда иди к своей маме уже. Так, Лия, цифры знаешь? Ага. Так, это какая цифра? 1. А это что за фигура? Это прямоугольник. Угу, так, а это что за цифра? Это 5. А вот это тогда что? Я не знаю. Я знаю. Я умею считать только до 10. Ладно, хорошо. Давай тогда один глазик. Это что у нас? 6. А это треугольник. Так, ну все, у тебя просто все прекрасно, так же со зрением, как и у Дины. Угу. Так, ну, можешь идти к маме. А куда мы идем? Ну, вы же хотели за тортиком. Понятно. А мы как домой? Точнее, в кафе пешком? Нет, нас папа заберет. Ну хорошо тогда. Ребята, ну а это уже конец видео. Хотела вас поблагодарить, нас 800, следующая наша цель 900, и я была бы очень благодарна, если бы вы мне до конца лета успели добить 1000. Это очень маловероятно, но я правда очень буду рада, очень рада. Также из новостей, те, кто подписан на мой телеграм-канал, уже знают, но в пятницу выйдет очень интересное видео. И в телеграме я выложу спойлер. Ну а всем пока и до скорых встреч!